Так, заказал два HDMI кабеля длиной 1 метр с сайта gearbest.com. Ранее заказывал у них трехметровые кабеля. Нормально работает, без дефектов, без каких-либо. Все качественно сделано. Претензий у меня к этому продавцу нет, к этому сайту даже. Доставка хорошая, достойная, быстрая. Все четко. Хороший кабель. Жесткий, конечно. Но свою функцию выполняет отлично.